بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وحبيب إله العالمين بالقاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائه مجمعين إلى قيام يوم الدين. Абу Усман Джаузи записал еще одно видео, ответ на тему о скрипе Божьего трона, в котором коснулся нескольких моментов и нескольких вопросов, некоторые из которых мне абсолютно непонятны, если не все. К примеру, он говорит, что я прошу его извиниться за что-то, и мне абсолютно непонятно, откуда это заявление, где я сказал, где я просил его извиняться, точно так же, как приписывание ему коранизма, откуда Абу Усман Джаузи берет эти вещи, мне абсолютно непонятно. Я не просил его извиняться и вообще ни о чем его не просил. Возможно, он имеет в виду то, что я предложил признать свою ошибку для того, чтобы дальнейшее обсуждение дискуссии, для дальнейшее согласовывание предстоящей дискуссии, предстоящей встречи было возможным, потому что последнее видео, касающееся данной темы скрипа Божьего трона, которое он назвал окончательное слово о скрипе трона Бога, он сделал некоторые заявления, о которых я чуть позже скажу, которые явно свидетельствовали о том, что он отчасти признал, отчасти осознал, точнее, свою ошибку, свою неправоту. И в данной ситуации мне показалось, что было бы логичнее признать эту ошибку и уже дальше продвигаться к этой дискуссии, к этой встрече. Я не просил его извиняться и не просил его даже признавать ошибку. Я всего лишь предложил как логическое продолжение всех этих дискуссий и как правильный шаг для взаимопонимания и для того, чтобы взаимное соглашение было вообще возможным, потому что с человеком, который не признает собственных ошибок, как таковую какую-то встречу, какую-то дискуссию проводить абсолютно бессмысленно, и, соответственно, я бы просто не пошел бы на такой шаг. Мне было бы неприятно, точнее, такой шаг совершить. Пришлось бы какие-то усилия, моральные усилия прикладывать для того, чтобы вообще встречаться с таким человеком. Так какие были заявления, которые натолкнули меня на эту мысль, на мысль, что он все-таки осознал свою ошибку? Речь у нас зашла о том, что Абу Усман Джаузи утверждал, что нету хадиса о скрипе Божьего трона в книге Ибн Таймии «Шарху хадисин нузуль». Он сказал, что этого хадиса нету. Я привел довод, что этот хадис есть, и что этот хадис приведен не хамисом, не комментатором, не исследователем этой книги, а именно самим Ибн Таймией. На последнем видео Абу Усман Джаузи говорит, что он не говорил, что вообще в книгах Ибн Таймии этого нет. Он говорит, что я говорил именно в этой книге «Шарху хадисин нузуль» этого хадиса нет. Мы об этом и говорили, я не переходил на другую тему. Другую тему уже вы сами развили, и я уже за всем этим пошел. То есть вы сами приводили слова Ибн Таймии из других книг, и я тоже решил привести слова Ибн Таймии из других книг. Но изначально наша дискуссия была относительно книги «Шарху хадисин нузуль», и я придерживался этой темы до самого конца, пока вы сами, уважаемый Абу Усман, не сменили тему и не стали приводить не только мнения Ибн Таймии из других книг, но и мнения других ученых. Так что мы от темы не отходили. Все, то есть, идет по одной и той же теме.
Я доказал вам, что этот хадис приведен Ибн Таймией, самим Ибн Таймией, а не комментатором или исследователем Мухаммад аль-Хамисом. Вы этот момент признали. И дело дошло до того, что вы разделили данный хадис, который приведен Ибн Таймией в данной книге, на две части. То есть на часть, где говорится о скрипе, на часть, где говорится о сидении Бога, джулус. И сами же ответили на свое утверждение тем, что это разделение хадиса. Вы сказали, что это же разделение хадиса, как такое возможно. И сказали, а мы ответим на это так. И что вы сказали? Вы сказали, что мы следуем за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, а не за Ибн Таймией. Я посчитал, что это неверный ответ на данный вопрос. Вопрос заключался в том, зачем вы разделили данный хадис. А ответ, что мы следуем за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, а не за Ибн Таймией, не был ответом на данный вопрос. И поэтому я посчитал, что это было признанием, прошу прощения, осознанием своей неправоты, осознанием, а не признанием. И поэтому предложил вам признаться, что вы были неправы в данном вопросе. Но на последнем видео вы сделали попытку ответить все-таки по существу, то есть ответить на поставленный вами же вопрос. То есть относительно того, почему вы разделили данный хадис. И вы, конечно же, не упустили возможности обвинить меня в невежестве, в незнании науки мусталях аль-хадис, обосновывая это тем, что у шиитов мусталях аль-хадис возник позже, на несколько сот лет позже, чем у суннитов. Опять-таки, уважаемый Абу Усман Джаузи, как это доказывает то, что я не знаю мусталях аль-хадис? Допустим, у шиитов эта наука возникла позже суннитов, но все-таки же возникла. Поэтому почему я не могу знать эту науку? Это во-первых. Но даже, допустим так, допустим, что у шиитов она вообще не возникла. Но почему я не могу опять-таки эту науку знать в силу того, что эта наука существует у вас? Вы, не зная меня, обвиняете меня в том, что я чего-то не знаю. Но не суть, не в этом дело. Дело в том, что вы терминами и понятиями этой науки попытались ответить, почему же вы, не Ибн Таймия, а именно вы разделили этот хадис, приведенный Ибн Таймией, на две части. Вы ответили на это коротко, но я чуть-чуть раскрою ваш ответ, объясню, чтобы все-таки было более понятно, о чем вы говорили в данном случае. Вы сказали, что в науке мусталях аль-хадис можно изучить то, что существуют хадисы достоверные по смыслу, по матну, то есть смысл, текст которых достоверен, но цепочка передатчиков абсолютно слабая, допустим, ложная, выдуманная и так далее. Но смысл достоверен. К примеру, как? К примеру, в другом хадисе говорится о том же самом, но тот хадис достоверен. Или же, к примеру, в Коране говорится. В Коране говорится о какой-то вещи, в Коране имеется какой-то смысл, который передается в каком-то хадисе с цепочкой передач, в которого слаба. И наоборот. Может быть хадис, вы сказали, цепочка передатчиков которого сильна, к примеру, достоверна, но матн слабый, текст слабый. Почему? Потому что имеются другие хадисы достоверные, или же аяты, которые противоречат смыслу этого хадиса. И таким образом вы хотели сказать, что Ибн Таймия имел в виду в данном случае, приводя этот хадис, имел в виду в данном случае сидение Бога, а не скрип трона Бога. Почему? Потому что данный хадис слаб, по цепочке передатчиков, но та часть, где говорится о сидении, сильна. Почему сильна? Потому что в других достоверных хадисах говорится об этом. То есть имеются достоверные хадисы, где говорится о сидении Бога, и поэтому эта часть данного слабого хадиса сильна. Данная часть. И поэтому, таким образом, вы что сделали? Вы разделили хадис на две части. Во-первых, я не понял вообще, о чем вы сказали. Почему? Потому что вы
некоторое время назад придирались к хадису Кулейни, где говорится о том, что от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, передается, что он сказал, то те хадисы, которые соответствуют Корану, принимайте, а те, которые не соответствуют, отбрасывайте в сторону. То есть считайте их недостоверными и не принадлежащими на самом деле мне. И в данном случае довольно-таки удивительно слышать такие слова от вас, которые являются знакомым мусталях аль-хадис, и все-таки несколько дней после того видео вспомнил все-таки, что хадис может быть недостоверным не только по цепочке передатчиков, не только потому, что у него слабая цепочка передатчиков, а потому что текст слабый. Как же вы тогда не помнили Абу Усман Джаузи, когда приводили этот хадис от Кулейни и высмеивали шиитов, и еще сами напридумывали там, на том видео напридумывали, что Коран имеется в виду идеология шиитов. Откуда вы, что за фантазии вы приписываете шиитам? Почему вы собственные фантазии приписываете шиитам? Кто вам дал это право? А потом вы говорите, что в данном хадисе говорит, что этот хадис, даже если является достоверным, но противоречит Корану, то не принимайте это. Где там сказано было недостоверным? Почему вы опять-таки собственные измышления приписываете шиитам, и в частности Кулейни, и в частности данному хадису? В любом случае, таков был ваш ответ, почему вы разделяете. По крайней мере, вы попытались оправдать и дать объяснение и обосновать данную точку зрения, что вы разделяете данный хадис в данной книге Ибн Таймии, в отличие от того дня, когда вы просто сказали, что мы следуем за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, а не за Ибн Таймии. Тогда вы просто убежали от вопроса, ушли от вопроса. Здесь вы хотя бы что-то попытались объяснить. Очень похвально на самом деле. Вот в чем дело. Дело в том, что вы дали нам понять, что это возможно. Возможно, чтобы хадис был достоверен по смыслу, но не достоверен по цепочке передатчиков. И наоборот, это возможно. Это возможно. Но как это доказывает? Как это доказывает то, что в данном случае именно так? Как это доказывает? Вы же это не доказали. Вы сказали, что это возможно, и в науке мусталях аль-хадис об этом говорится. Но кроме вашего собственного желания, кроме того, что вы так хотите, что еще указывает на то, что в данном случае Ибн Таймия, приводя этот хадис, разделил этот хадис на две части? Что кроме вашего собственного желания указывает на это? Что кроме вашего собственного желания указывает на это? Вы просто сказали, что это возможно, что такое явление существует. Но кто сказал, что в данном случае, как вы доказали, что в данном случае это и есть? Вы же этого не доказали, вы вообще об этом ничего не сказали. Вы не обмолвились ни словом о том, что в данном случае Ибн Таймия разделил этот хадис на две части, на достоверную часть и недостоверную часть. Вы просто сказали, что это возможно. Да, возможно. И что дальше? Возможно, чтобы сейчас в Кизляре было торнадо. Доказывает ли это то, что в Кизляре сейчас торнадо? Никоим образом. Никоим образом. Каким образом это доказывает то, что в Кизляре сейчас торнадо? Никоим образом. Возможно, сейчас на Кизляр напали боевики. Это такое явление бывает, да. Вот нападают на полицейские участки, взрывают невинных людей, убивают люди, сторонники Ибн Таймии, ваххабиты, салафиты, или как их еще там называют, нападают на участки. Это возможно, чтобы они спустились с горы и напали на полицейских и на невинных людей. Это возможно. Но доказывает ли это возможность? То, что они это сейчас делают на данный момент, никоим образом это не доказывает. То, что возможно, чтобы хадис был достоверен по цепочке передатчиков, но не достоверен по смыслу, и наоборот, не означает, что в данном случае это так. Потому что много чего еще возможно. Много чего еще возможно. Означает ли это, что все возможное в данном случае имело место быть? Никоим образом.
Но что на самом деле? На самом деле, как обстоят дела на самом деле? Ибн Таймия говорит о сидении Бога. К примеру, ваши слова правильно. То есть пойдем по вашему мышлению, по вашему образу мышления. Ибн Таймия считает, что сидение Бога достоверно. Но, к примеру, то есть это я придерживаюсь вашего образа мышления и вашей линии размышлений. Ибн Таймия считает, что сидение Бога достоверно, потому что приведено в других хадисах, помимо того хадиса, который имеется в книге Шарху Хадис ан-Нузуль. Но этот хадис, который им приведен в Шарх Хадис ан-Нузуль, недостоверен, но другие хадисы достоверны. И он приходит в книге Шарху Хадис ан-Нузуль, обсуждает сидение, как вы говорите. Говорит сидение, истива и сидение. Но в качестве свидетеля того, что Бог сидит, он приводит недостоверный на его взгляд хадис, а тот хадис, который недостоверен. То есть тот хадис, цепочка передатчиков, которого недостоверна, но при этом подразумевает только достоверную часть, которая достоверна из-за того, что соответствует другим достоверным хадисам. Логично ли это, Абу Усман Джаузи? Логично ли это, чтобы Ибн Таймия поступил именно так? Почему он не привел тот достоверный хадис, на его взгляд, как вы утверждаете, а привел недостоверный, на его взгляд, и разделил этот хадис в вашем воображении, конечно, разделил этот хадис на две части. На часть, где говорится о сидении, и на часть, где говорится о скрепе троне Бога. Это нигде не доказано, вы никаких доказательств не привели, вы просто сказали, что это возможно. Возможно. Но даже если это было бы так, логично ли? Логично ли? И что на это указывает Абу Усман Джаузи? Попробуйте данный момент все-таки разъяснить. И прошу вас в дальнейшем искренне и со всей доброжелательностью прошу вас в дальнейшем, приписывая мне какие-либо слова, какие-либо утверждения, перепроверьте информацию свою, и после этого, после того, как вы перепроверите, уже можете что-либо приписывать мне. К примеру, узнайте, на самом деле назвал я вас коранитом, и после того, как вы убедитесь в этом, приписывайте мне эти слова. Убедитесь, на самом ли деле я просил вас извиниться. И после того, как вы убедитесь, можете об этом смело утверждать. Вассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.